Поехали, смотрим. О! Почему здесь 0,44? Я же это даже не смотрела. Как это вышло? Да ёбаный в рот. Перемотайся. Ну, смотрим. Что-то 4 года назад. А что это такое? Что мы... Это трек, да? Музыка какая-то сейчас будет, да? Он говорил, что это самый чувственный трек, нихуя себе. Ну, миленько пока. Разъебалово. Эх, талантливый парень, талантливый. Талантливый, жалко, что не мой. Шутка. Или нет? Мило, мило. Так. Там дальше просто бит. Так а чё вы, блядь? Не то чтобы я сама это превратила в стрим, посвященный Кашину, просто вы это пишете, и я не вижу смысла вам отказывать. Ну, типа, я правда не вижу смысла, тем более, что, как правило, если вы предлагаете мне послушать трек Кашина, мне нравится. Почему мне нужно от этого отказываться? Если мне же по кайфу будет, правильно, правильно? Я видела трек этот в эдитах, Секс для бедных. Корабли.
Охуенно. Охуенно. Как всегда, охуенно. Что я могу сказать плохого? Нихуя себе! Один вопрос. Кто такой Илья, пожалуйста, чат, уважаемые? Кто такой чат? Кто такой Илья? О ком речь? Охуенно! Поза 69, аниме 13 литров выпито спермы, 320 посты, мая твоих не смотрел, но 192 дырки от твоих серосвета. Ну, поехали. Охуенно. Стильно, стильно. Моя Мишель хорошо. Послушай, моя Мишель. Разъебалово. Крутой. А, дорогая, все в порядке. Я вижу, что переживаете, что я там спать не хочу, все такое. Все хорошо, правда. Сидим.
Чего она такая красная? На кашу насмотрю. Понимаете? Понимаете, бывает такая хуйня. Ой, я ее на прошлом стриме слушала, мне очень понравилось. Проигрыш долгий, я решила попеть, извините. Молодец, что написала конспект. Умничка. Под луной. Ой, что вы там с Егором Кридом хотели послушать? Я как будто, знаете, пытаюсь добить 6 часов стрима. На самом деле нет, не знаю, почему так получается. Просто вы пишете. Я не на что за актив, а? Ну 6 час стрима, дорогой, что хочешь. У меня вообще уже 5 утра. Таро? А вы знали, что я первый раз этот клип посмотрела с вами на стриме, когда я бан ловила? Это был мой первый раз, когда я смотрела этот клип. Да, я его там гнобила за то, что он нихуя не делал. Я там не то, что его гнобила, я просто доебывалась, потому что я хотела доебаться. У меня горела жопа с того, что он меня обсирал. И я такая, ну, блядь, я обиделась нахуй, да. Но я такой человек, хули вы хотите. От любви до ненависти, девочки, от ненависти до любви. Мазима тут такая малютка. Я знаю, все твои, это дикость, где бы мы ни находились.
дикость. Моя. Уважаемая женщина мною. Охуенный момент. Ну, блядь, оно само просится, оно само просится, ну хули вы хотите, оно само вылезло. Ебать, дед здесь молодой, молодой. Слышите? Опять эта гнида ебаная, блядь. Опять эта хуйня орёт. Опять. Гадина такая. Да, он тут еще мой ровесник, ёбан бобан. Красивый мальчик, я фоткаюсь на пленку. Вроде взрослый парень, но с характером ребенка. Стараюсь быть по моде, но все палят мой прикид. Бомжа 6 лет закурил, не лучше я. Пример для образа. Грузил я со скинами, плевал шавьем. Сидел на горостях, боялся выйти на район. За мои песни группировки объявляли мне джихад. Я смелый. Я образованный, я психопат, кто не достоин жизни, я не достоин жизни. Достоин жизни, я не достоин жизни. Стало краснее, чем обычно. Факты. Не шарю, кто я. Уйду без боя. Попробуй зацени такой вот стайл эво-боя. Тачки, суки, дикие вещи. Я только в кино валил. 20 лет же, пукать чмо. Не знаю, это норма ли. Ба-ба-бамс, драмс. Два моих скилла на ней. Тут-тут-тут, рамс. Я сбегаю. Как ёбаный мошенник, то пытаюсь наебать себя, что будет все пучком, ведь моя сучка это интуиция. Достоин жизни, я не достоин жизни. Но я хуй клал, я жив, я нужен всем, как будто лизер. Не достоин жизни, я не достоин жизни. Прожил такую жизнь, как будто это сука тизер. Слышите, как стул скрипит, блядь? Пиздец. Ну что, дорогие, ну что? Ну что, отсидим до 6 часа? 9 минут осталось, что слушаем? Давайте, 6 часов, хочется уже, да, переползти эту циферку. Thank you.
Напи мне пизда, Ява, напи мне пизда. Пизда-то? Насыти на меня. Я в Анапе, мне пизда. Минута. Пять секунд. Я в Анапе, мне пизда. Шесть часов. Мы молодцы. Па-па-па-ра-па. Она па-па-па-ра-па. Я в Анапе, мне пизда. В Анапе, мне пизда. Я в Анапе, мне пизда. Мы это сделали. Мы сделали 6 часов стрима. Меня это так радует. Мы такие с вами умнички. Спасибо, что сидите со мной. Мне очень круто. Спасибо большое. Чё это мы дорогу? А, блядь. Осуждаю в GTA RP. Ты чё, блядь, старый, ты хули такое делаешь, гадости такие ебашишь. Так, Сайнара Буй у нас пошло. Осуждаю. Я цариц. Если кого-то обидела, я очень извиняюсь. Очень извиняюсь. Потеряла корону, как Марьяна, делаю песни с самой иронией, да. Я как ангел, но правда потеряла крылья. Часть моего стиля. Но я не страдаю, как сука, сука. Мама говорит, потаскуха. Напиздела, что не пишут парни, все жалели принцессу. Самообразование, никакого прогресса. Упая. Но я бухаю, как батя. Попробуй пизданить, типа хватит. Я заваливаюсь в клуб, все лохи боятся. Они знают, пьяная чужого, это мастер. Опять это по новой, по утрам снова хреново. Чья-то хата, чьи-то гандоны. Кто-то блюет мне на сиськи? Опять это по новой, по утрам.
а вы чё мне не показывали вот эту сторону ДК, блядь, я бы в него не влюблялась. Шутка, от этого еще больше чувств появляется. Да и похуй, ебашь мне пиво в виски, нахуй! Пьяные, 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 пьяные ночью и днем. Дай бухаю, хаю, хаю регулярно в говно. Я такая пьяная, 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 пьяная ночью и днем. Дай бухаю, хаю, хаю регулярно в говно. Слэп! Пьяная! Чижова! Чижова, эй! Мне дико не везет с парнями, yeah. Они слышат мои песни, кроют меня хуями. Вместо этого семь кошек дома. Я продаю от них котят, покупаю виски с колой. 20-я любовь без ответа. Крашусь только в надежде на это, yeah. Мне не нужен олигарх, он ведь не бухает, no. А я хуярю тормозуху с пацаками в баре, yeah. Я просыпаюсь однажды трезво. Это ощущение, весь мир так тебе. Ой, блядь, сейчас бы спирта одеколона, oh. Залить и свой бак и все по новому. Чья-то хата, чьи-то гандоны. Кто-то блюет мне на сиськи? Опять это по новой. По утрам снова хреново. Ой, ой, вообще похуй, плохо. Ебашь мне пиво в виски, я нахуй! Я такая пьяная, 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 пьяная ночью и днем. Дай бухаю, хаю, хаю регулярно в говно. Я такая пьяная, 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 пьяная ночью и днем. Дай бухаю, хаю, хаю регулярно в говно. Так, блядь, бой с дыши. Хотите бейсбонд? Снова кальян, кальян, кальянный рэп. Мне 20, не хочу ничем заниматься. Зачем добиваться, скажите мне, братцы. Если бы было 15, то я бы, наверное, жил бы как 20. Целыми днями тусы, но мне в интернете не бывает грустно. Ведь я послал проблемы, и в жизни остались только лишь мемы. Мой смысл жизни — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл жизни — мемы, мемы. Мой смысл жизни — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл жизни — мемы, мемы. Не надо мне тёлку, у меня есть мемы. Не надо работать, моя работа — мемы. Машины — это гемор, я выбираю мемы. Здоровье — проблемы, мой доктор — это мемы. Пау! Сука, раступись, ведь стиль моей жизни — это мемемализм, словно каннибализм. В эпоху Ренессанса все, что мне не нравится, я просто скрою пальцем. Не надо мне дохваливать свой тарасфорный Павли. Я видел кучу мемов, и по жизни я несчастлив. Настолько обитает их, что ты можешь дать им. С этими баянами давно никто не ладит. Вау, вау, вау! Дроп за майк, я врываюсь в твой паблик и снимаю свой лайк. Ведь забыты давно все мои проблемы, и в жизни остались только лишь мемы. Мой смысл жизни — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл жизни — мемы, мемы. Мой смысл жизни — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл жизни — мемы, мемы. Включаю бойсбенд, вы что, блядь, при таких-то условиях, вы что? Срочно! Мой смысл жизни — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл жизни — мемы, мемы. Мой смысл жизни — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Смысл — мемы, мемы. Дань, вот прошел целый год, и я хотел тебя узнать. Что? Как бы все становятся старше, и... Ну... Вообще, как у тебя дела, и... Что изменилось в твоей жизни? Вот. А, ну слушай. Мне 21, нихуя не поменялось. Добиваться для лохов — это мой жанр. Нихуя не делал целый год, то собирался. В 21, умок, а 15. Глава мышка, все заляпана тишка. Погружаюсь в онлайн, там ведь ничего не стоит. Пятый день в сети, уже закипает мозг. В моих жилах мемы, это передоз. Мой смысл жизни — мемы, мемы. Отныне мемы, мемы. Все так же мемы, мемы. Еще раз мемы, мемы. Мой смысл жизни — мемы, мемы. Отныне мемы, мемы. Все так же мемы, мемы. Я не потел над этим клипом. Заниматься, добиваться классной рифмы. А здравого смысла хожу налево. Я, сука, бахмут.
мои треки про мемы. Вау! Руслан и Даня, кто бы что ни говорил, мы всегда в ударе, ой, точно. Это же трек про мемы, можно не стараться, даже рифм придумать не буду. Навык лёг, это мой конёк, вам не плюхи, фрейкинбок. Нам похуй читать, ведь песни про мемы. Твоя телка слышит, как-то слушает тебя пеком. Я кладу мем на мем и ещё сверху мем. Так будет веселее, моя жизнь тлен. Пацаны в слэм, мы тяжелее, чем глэм. Ну и кто вам показал этот жесткий мем? Мой смысл жизни мемы, мемы. А ты не мемы, мемы. Все так же мемы, мемы. Еще раз мемы, мемы. Мой смысл жизни мемы, мемы. А ты не мемы, мемы. Все так же мемы, мемы. Так, ну на этом стопаем, потому что это уже борщ, да? Уже как бы музыкальная пауза затянулась. У меня 20% на макбуке, да? Хватит почитать этот рыжий батат. Ой, дорогие. Я сейчас с вами прощаться буду, понимаете, да?